Добрый вечер, друзья. Сегодня я с вами хочу поделиться вкусной и простой закуской под вино и под шампанское. Это идеальная закуска, я с ней познакомился буквально год назад. Вам потребуется инжир и горгонзола. Ножик, ложечка, досточка, но это все уже потом. Значит, мы берем инжир, промываем его, не запариваем. Отрезаем черенок и разрезаем напополам. Чудо сзади гавкает. Здесь даже черенка у этого нету. Абсолютно случайно познакомился на Кипре с такой вот закуской. И очень понравилось. Черенок. Еще один. Так. Берем горгонзолу. Открываем горгонзолу и просто ложкой накладываете горгонзолу на инжир. У вас получается восхитительнейшая закуска. Под виски, я вам честно скажу, это не совсем то, но вот под вино сухое белое, под шампанское брют, это идеально подходит. Она настолько пикантная получается, настолько вкусно, что я вот всем рекомендую. Вот такая вот получается. Хоть раз попробовать. Очень просто готовится. Очень быстро готовится. Вы можете очень быстро сделать. Ну что, друзья. Красивая, быстрая закуска для вас и для ваших любимых готова. Инжир сухой, сушеный, потому что есть же и свежий. Со свежим я не пробовал, но я свежий и не люблю. А вот с сушеным инжиром это самое то. Инжир сладкий, а горгонзола дает такую пикантность. И мы берем сухое белое вино или шампанское, если у вас есть. У меня шампанского сейчас нету, но зато есть вино. Наливаем себе в бокальчик вина. И наслаждаемся, друзья, вином и закуской. Хорошего вечера. Ставьте лайки, оставляйте комментарии. Надеюсь, вам понравится. Мне интересны ваши комментарии, когда вы это попробуете. Хорошего вечера.